Всем привет! Сегодня я хотел бы вам представить кузбасского поэта Ольгу Солодовникову. Ольга Васильевна родилась 31 августа 1981 года в городе Прокопьевске Кемеровской области. Стихи начала писать с детства. И теперь она автор двух книг. «Идущая на жизнь» она вышла в 2016 году. И «Город внутри дождя» она вышла в прошлом году. Легко сказать про человека, что он автор двух книг. А что, собственно, этому предшествовало? Легко догадаться, что Ольга прошла литературную учебу, посещала такие семинары на фестивалях в Ленинске-Кузнецком, Бугуруслане и Челябинске. По итогам этих занятий возникли публикации. Отметим значимые из них. Это журнал «Огни Кузбасса» в Кемерово, альманах «Гостиный двор» в Оренбурге, «Кольчугинская осень и образ» в Ленинске-Кузнецком, газету «Истоки», которая выходит в Уфе, а также литературно-художественный журнал «Южный маяк». Ольга закончила Сибирскую педагогическую академию, и это довольно заметно в личном общении. Мы знакомы с ней порядка 10 лет. А что же можно сказать о стихах? Как же можно коротко охарактеризовать поэтическую оптику Ольги Солодовниковой? Я бы не назвал ее произведение женской лирикой в чистом виде. Поэта Солодовникову интересуют вопросы бытия. И тут в прямой читательской и писательской видимости уже находятся такие крупные поэты, большие мастера слова, как Ольга Седокова, Олеся Николаева, Светлана Кекова. Ну, мне кажется, короткое вступление наше подошло к концу. Зрителям уже не терпится, собственно, услышать стихи Ольги. Прошу не судить меня строго, я впервые публично выступаю с произведениями, созданными представительницей женского пола. Так что для меня это тоже в большом смысле слова премьера. Итак, без названия. Навязчивый мотив скользил туда-сюда, патоки ночной, тревожа звездный улей, и рубцевалась льдом крещенская вода, любимых имена шипели, словно угли, и стая птиценот замерзших и немых гнездилась на губах любви касаний вместо отчаяния мотив сороковой зимы меж нами дрейфовал. Красиво, бесполезно. Следующее стихотворение тоже не имеет названия. Впрочем, я смотрю, тут у меня в распечатке таких подавляющее количество. И тем не менее, буду предупреждать всякий раз. Итак. Невыходящая из моды чистота. Верхушки сосен в облачной побелке теряют контур под прикрытием куста. Играет леший с февралем в гляделки. Под временным навесом из ветвей петляет тропка среди сестренок елок. Искрящихся от холода детей смешит скандал вороньих барахолок. Возьму отгул у времени и в парк, как в ворох листьев, как в косматость стога. Тут детство, сказка и любовь, как пар, я выдыхаю прямо в сердце Бога. Следующее стихотворение. Прохожим май читает вслух стихи. С утра, опохмелившись чачей млечной, в смирительных рубашках мотыльки
как Финибут обжились в нем навечно. Он, возвращаясь в свой домашний склеп, воссоздает по памяти их лица в карманах тех, кто до луны ослеп, созданием ночи участь заводится. И, раздражаясь ритмом бытия, текучей пыткой жизни, смерти, крана, среди мотыльков заводит он меня смиренно крылой узницей кармана. А утром, разглядев со всех боков, напишет стих, смахнув летальный мусор. На кладбище карманных мотыльков погребена в двух взмахах от Иисуса. По тяжелой воде мерят жизнь водомерки. Загорелое детство, вспотев от примерки, майку, шорты наденет и галстук на шее, выдыхает гарнист. Собирайся скорее на зарядку. Под пятками плавится солнце, и с мостков осторожно к тебе прикоснется круговое родство. На подушечках пальцев оживает вода, и серебряным танцем по изнанке небес водомерки кружатся. Дверь на запоре, и смерть заползает в просвет между надеждой и экстренным вызовом к Богу. Утром ворчала на скормленный Рексу омлет и на привычку дочурки кудакать в дорогу. Крибли-крабли-бумс, почерневший пупс, бусинка от бус, мама, я боюсь. Двери на запоре, и жизнь уползает в просвет, рваную рану вселенной, и кашляет пеплом, и догорает проклятый киношный билет рядом с обугленным маленьким-маленьким телом. На Кудыкиной горе в алчном пламени сгорел билет «Бог пупс». Мама, не боюсь больше. Опять ломаю, а воздух крылья, и навык падать. Полет, по сути, оточен так, что на снежной пыли и отпечатка меня не будет. И набухает зрачком бездомным желание дома, хождение в люди, лицом о стену, бетонной комой любовь чревата. И слез не будет. Едва ступеньки прощально скрипнут, в пернатый воздух непрочной грудью ложусь. И снится, как птицы гибнут, в твоем бесптичье меня не будет. Где-то премудрый Бог в глиняную табличку вдавливает имена всех моих будущих лиц. Пот утирает со лба, розу вонзает в петличку, смотрит, как нежный огонь гладит осколки страниц. Где-то мой мудрый Бог, слой соскребая сажи, смотрит в меня сквозь свет. Палец об острый скол режет. Почувствовав боль, мне безымянный скажет: как подарю тебе то, что для себя не нашел? Да не грузись, когда-нибудь помрем, доедем ровно в срок к могильной точке, и, чертыхаясь острым январем и жизнью, поглощенной янтарем, останемся молчать поодиночке, столбов дорожных участь разделив, навечно позади вагонов жизней. Обидно смехом кто-то рядом брызнет, бельем дорожным полку застелив, причмокивая пастью золотой, под вечным гнетом простыней чая, безглазый проводник берет пальто и, выпуская на перрон пустой, кого курить, кого гулять, скучает. Да не грузись ты, ведь курим и живем пока еще, и крепим алкоголем систему нервную, и, может быть, вдвоем в янтарном январе и не помрем, а выпрыгнем из поезда на волю. От того, как на небо смотреть, паутины жемчужная смерть в можжевеловые облака превратится, в них лет 40 проживает ребенок-поэт. Звезд опавших,
Мерцающий свет оформляет, как Богу возврат. Он мне боль, он мне враг, он мне брат. Попадая в поток мыслеформ, превращается в пропасти корм. Что до нас создана в пору нам. Дом она, склеп она, хлев и храм. От того, как на небо смотреть, паутины и жемчужная смерть необученных толком летать новой строчкой кидает в тетрадь. Снег. Я обещал, что будут стихотворения с названиями. Вот парочка подряд. Итак. Снег шел войной на полдень. Самый обычный полдень. В чистом, на смерть исподнем, мир завершал свой круг. Это логично очень, это обидно очень. Был перевод неточен звуков в движении рук. Звуки любовь шептали, люди любовь хлестали. И тот, кто был в начале, снегом расплакался вдруг, выпустив мир из рук. Потерялась. Не было шанса не потеряться. Я потерялась. Город, сугробы, вечер январский с ухмылкой паяца, сверху монета серебряной пробы, спины родившихся, легкие санки, мир вверх тормашками, ужас беззвучен, таяли звезды и небесные огранки, в нос затекали влагой горючей, не было шанса найтись. Не найдете 40 снегов, как иголка без стога. Спины любимых всегда на отлете и непонятны, как замысел Бога. А в подворотне божья гопота, раскуренный от нимба сигаретой, дымит по кругу с грацией кота, облезшего от носа до хвоста, по стеклам и окуркам лучик света сворачивает в сквер, где половик в узорах круговых из пестрых тряпок линяет, брошенный небрежно на турник. На лавочке губу жует старик, глазами бледными старается не плакать о том, что жизнь из двух сердец брелок, о том, что солнце рыжегривым симбой свой человечий прайд не на восток, уводит шаг за шагом в эпилог и вместо спичек пользуется нимбом в каком-то белом божьем гопота и от греха подальше прячет крылья. Но девочка бездомного кота за ухом чешет, вспоминаю, да, 100 симб назад была знакома с ним я. Приучена к горшку и безнадёге, отпущена на час на променад, чтобы развлечься, шпилька, юбка, ноги, чтобы не обжечься, отключаю взгляд и, отдохнув на лоне без участия, так искренне в тебя не влюблена, горшку и безнадёге бросив, здрасте, вливаю в слезы порцию вина. Заключительное стихотворение. И грустная, и не очень. А впрочем, судить вам, дорогие зрители. Какая смертная тоска, жить каждый день, быть новым днем, текучей памятью песка, на ощупь верить не умрем. И небо, дутое стекло, сквозь снег на дом бросает взгляд, там время жизни и стекло, и черно-белые грустят минуты, дни, года, и мы. Часов песочных видим дно, и с той, и с этой стороны так истерично, не смешно. Спасибо за внимание. Друзья, читайте стихи и пишите стихи.